Мечтали ли вы стать улучшенной версией себя? Успешнее, быстрее, лучше? Этим вопросом, наверное, задается каждый человек. И я тоже им задавался. И задаюсь такими вопросами, как если я завтра умру, что останется после меня или чего я добился в этой жизни? На самом деле, если вы так копнете в глубину, помимо того, что будут у вас дети, муж, жена, может дом или квартира, в принципе ничего интересного или великого, скорее всего, вы не сделали. Можно сказать, что это кризис средних лет, тоже можно так сказать, но скорее всего это желание добиться чего-то большего и проверить себя на прочность, найти свои границы. И где эти границы находятся, и насколько хорошее у тебя физическое и ментальное состояние, насколько ты крепок. С этими мыслями я сидел и думал, когда мне предложили пойти в поход, и первой же точкой должна была стать гора на высоте 2500 метров. Итак, кто не знает, с вами IG Daily, и мы здесь рассказываем о нашей жизни в Германии. И так получилось, что в этот раз меня вовлекли в интереснейшую авантюру, то есть авантюру похода. Скажу честно, в поход я не ходил уже очень давно, а именно со школьных лет. И мне показалось, что это очень хорошая идея. И я сказал, ну да, почему нет. Я сразу начал проверять вообще, что у меня есть, чего у меня нет. Ну, ботинки у меня были, это первое, что вам необходимо, это классные ботинки. Ну и потом все остальное, то есть рюкзак. Если это однодневный, то либо маленький рюкзак, либо такой на поясе. Ну, может, я на следующий пойду как раз с напоясником. Вот, я все это проверил, посмотрел. Ну, в принципе, в своей физической подготовке я был почему-то уверен. И для меня это не должно было составить никаких проблем. Кстати, на заднем фоне именно эти Альпы находятся, куда мы ходили. И первой точкой должна была стать гора Накопф. Это 2500 метров. То есть первая гора, сразу же без подготовки, это 2500 метров. Я в этом видео не буду внедряться в какие-то технические подробности, ну, потому что это не всем будет интересно. Скорее всего, я больше расскажу про ментальную часть, то есть что человек чувствовал при этом и какие выводы я после этого сделал. Ну, первую гору мы можем так по-быстрому пробежаться, то есть я без подготовки, то есть не бегал, ничего не делал с ней, просто взял рюкзак, положил воду, положил там еду, не брал с собой никакие больше углеводы, не брал с собой никакую сахарозу, фруктозу и все остальное. Это была, конечно, моя ошибка, потому что уже под конец и даже с середины начиная я уже конкретно подустал. Но до вершины мы добрались. Там был даже такой небольшой кафешка, где мы посидели, попили водички, воды набрали, в туалет сходили и так далее. И начали спускаться. Мне никто, конечно, не сказал, что спуск почти такой же по сложности, как и подъем. В принципе, очень сложный. И на спуске то, что человек не знает, там работают мышцы, которые, в принципе, у вас никогда не работают. Только если вы спускаетесь по ступенькам, тогда возможно. И вот эти передние мышцы, колени очень сильно нагружаются и так далее. И должна очень хорошо подходить обувь. В общем, мы пришли, пофотографировались и спустились вниз.
в тот день я потратил 2000 калорий, то есть 1600 калорий мне нужно для того, чтобы мой организм функционировал. То есть мне надо было домой прийти, я пил воду, я ел, то есть надо было это срочно добрать, потому что организм требовал. Мы должны были на следующий поход идти на другую гору. То есть это была Накопф гора, и мы хотели идти уже на Шизоплана. Шизоплана это 2990, что там, 5 метров, 3000. В этот раз я конкретно готовился, мы живем на 8 этаже, я бегал вниз, вверх, с ребенком поднимался в руках на 8 этаж. Я ездил за ребенком на велосипеде, я пытался бегать, я на брусьях был. И, в общем, мы ехали туда, и просто мы как только туда подъезжаешь туда на высоту, по-моему, 1300 метров. И там можно было на фуникулере добраться на высоту дальше 2000 метров, но мы шли с самого низа. Потому что мы ребята серьезные. Получается так, что мы туда подъезжаем, а просто вы даже не можете поверить мне, потому что я смотрю вот с этой парковки на эту гору, и просто я смотрю, одна огромная, и человек, когда стоит перед горой, он даже не может понять, как на нее залезть. Она вообще такие отвесные скалы, вот если издалека смотреть, она огромная, высоченная, и я сразу перед ней стоял, и почему-то у меня в голове такие сразу... В первый поход я шел, когда у меня были такие мысли, никаких мыслей на самом деле не было, была мысль только вот идти до следующего поворота, до следующей горки, проходить, смотреть. Там как бы был принцип только бы дойти. А здесь у меня было на самом деле много мыслей, и хотелось поделиться в видео с вами, рассказать, что я думал. И я могу только параллель провести, что это огромная гора, она как наша жизнь, да, то есть вы смотрите на нее, сидите или стоите перед этой горой, перед вашей жизнью, и она настолько огромная, настолько неприступная, вы не понимаете, как к ней подойти, подступиться, и да, это вот эта гора, это была параллель с жизнью, то есть как на нее забраться, как в этой жизни идти, но, как и в жизни, на самом деле было удивительно, и даже сначала, хотя я готовился, хотя я взял с собой всякие там энергетические батончики, я электролиты пил, я то, я все, в общем, конкретно я подготовился к этому, уже вещи подготовил, футболку другую и так далее, воды с собой взял, можно сказать, больше. В общем, я был намного лучше подготовленный. И вы не поверите, как только мы начали подниматься, мне сразу начало колоть в боку, хотя в первый поход у меня такого не было. Не знаю почему. Видимо, потому что я перед прям походом начал есть батончики там энергетические. Вот я и гель энергетический брал с собой. Но потом было сложно, потом как-то разошелся, пошел дальше. И мы дошли до середины маршрута, то есть туда, куда приходит фуникулер. И я понял, что, как и в жизни, мелкими шажочками вы идете, и вы не останавливаетесь, и проходите весь этот путь, да, сложно, и путь по-настоящему тернист. В общем, мы там попили воды посередине, и дальше мы пошли на вторую станцию. Вторая станция находилась на высоте, по-моему, 2600 метров. Дошли до нее, опять мы там набрали воды, сходили там в туалет, опять я поел там батончиков, мы поели орехов и пошли на самом деле по пути дальше. И вот со второй станции уже началась прям жесть. Потому что вы там не идете, а последние, наверное, метров с 400 до вершины вы уже реально ползете, и там, довольно стрёмно. То есть вы проходите мимо водопадов по этому пути, и причем водопад, как только там днем солнце припекло, да, они начинают сильнее, эти водопады, то есть дорога скользкая в воде. И я уже ползу, и вот ты думаешь, как мне доползти, то есть ты уже там останавливаешься буквально каждые 10 минут, и я уже там опять энергетический гель съел, попил воды, и
И такой сижу, но я же в жизни не останавливаюсь, то есть надо дальше идти. Вы делаете все, чтобы идти дальше и двигаться вверх. Двигаться вверх, и это единственный путь, который там возможен. Что мне понравилось в горах, конечно, это то, что не будет никого, кто вам поможет, кто вас спасет. Ну, спасти, конечно, могут, но все равно вы только на себя можете рассчитывать. То есть никто вас не понесет на руках, никто не понесет ваш рюкзак, скорее всего, на руках как минимум бесплатно, да, как это бывает на Эвересте, если вы шепота там взяли, и он за вас будет там рюкзак нести или даже вас. Здесь, конечно, такого нет. И вам надо просто дальше шевелить ногами, шевелить. У меня есть палки. Вот реально без палок я вообще не поднялся. Они у меня для Nordic Walking сделаны. И вот без них было бы совсем сложно. Это хорошо, что я их реально купил, взял и научился с ними ходить. И я ходил с группой ребят, которые были реально быстрее, чем я. Я там доползал просто до каждой. Они уже потом ушли, но они на меня так посматривали сзади, чтобы увидеть, что со мной все нормально. Но были вдалеке, там реально уже в 20 минутах ходьбы. Когда они поднялись, они меня ждали в районе 20 минут там на вершине. Но это не важно, потому что я туда дополз, я туда дошел. И, как я уже говорю, как и в жизни, это, конечно, было супер сложно, но в конце вы все-таки дошли туда, и как будто ваши все проблемы улетучились. Вы туда дошли, на эту вершину, на эту гору, которая буквально 5 часов или 6 часов назад, когда мы начинали этот подъем, она казалась просто неприступной. Вы не знали даже, как к ней подойти. Но шаг за шагом вы на нее поднимаетесь маленькими шажками, да, приходится, подскальзываешься, как и в настоящей жизни, но поднимаешься и идешь дальше. И мне этим очень понравилось. Дальше предстоял спуск, и на самом деле в этот поход я был уверен, что я поднимусь, но у меня был реально панический страх, как потом спуститься оттуда, потому что спуск. Вот мы поднимались, например, там 5 часов, и надо было столько же, спускаешься ты быстрее, и надо было еще столько спуститься. И спускались, я уже сказал, я не хочу, уже идти дальше, потому что мои ботинки, которые у меня есть, они довольно неудобные, и когда спускаешься, носком упираешься в ботинок, и я реально все пальцы натер. Все ногти у меня, не все, а маленькие посинели, и некоторые даже ногти отвалились после этого подхода. И, конечно, это было реально стрёмно, у меня очень болели ноги. Я остановился на станции, которая была 2600 метров, то есть весь жесткий спуск. Я шел в ботинках, а оттуда уже начинается более-менее нормально. Я в этот раз взял с собой кроссовки, потому что на тот случай, если я вот так сильно натру ноги. Я их перебинтовал пальцы, я выпил ибупрофен, я попил воды, мы отдохнули, и мы оттуда пошли. И, в принципе, беспроблемно дошли. Сразу, что я почувствовал, когда я спускался в кроссовках, в отличие от ботинок для хайка, то, что они внизу, то есть они под щиколоткой, они не защищают вашу ступу, они не защищают щиколотку. У них супер стрёмно идти на самом деле, если вы когда-нибудь ходили в ботинках, а потом в кедах. То есть это для подготовленной ноги больше подходит. И в этом плане, да, мы дошли, мы спустились, и я хотел от средней части, туда, куда приходит фуникулер, я хотел оттуда реально ехать на фуникулере, но мы спустились в 17:05, а последний фуникулер шел в 17. То есть мы тупо опоздали, чтобы я оттуда проехал, и мне пришлось оттуда дальше спускаться. За день мы преодолели космические 18 километров. Сожгли 2000, по-моему, 700 калорий, какой-то там был космос, но уставший, сели мы в машину и поехали, и было такое чувство, что вы уставшие, но вы что-то сделали великое, интересное, и это чувство, оно просто незабываемое. После этого у меня буквально было сразу, я никогда больше не пойду, наверное, в поход, потому что это супер сложно, это я вообще не знаю, зачем это делать. Но прошел день,
Я просто обратно хочу в поход. То есть я уже смотрю себе ботинки, я купил ботинки на самом деле себе. И думаю, как облегчить себе дальнейшую жизнь, если мы пойдем снова в походы. А на этом все. Спасибо большое, что вы посмотрели это видео. Я надеюсь, немножко вас замотивировал. Если, конечно, не пойти в поход, то замотивировал, как двигаться дальше по жизни. Да, жизнь – это сложная штука. И часто люди используют термин: ой, блин, столько стресса у меня, столько в жизни стресса. Ну, как понять стресс? Да? То есть, да, много стресса, но стресс – это часть вашей жизни. Вы ее не можете изменить. Ну, можете, конечно, но на данный момент, если вы ее можете изменить, то изменяйте. Если нет, то не стрессуйте, потому что от этого ничего абсолютно не изменится. А на этом спасибо большое, что смотрите наше видео. Если понравилось, лайкайте, пишите комментарии. Пока!